Всем привет! Лежу в таком состоянии, в таком положении, чтобы провести эксперимент в автомобиле. Короче, в автомобиле появился скрежет невообразимой громкости, неприятности и так далее. И у меня подозрение, что это заскрипела шаровая. Вот. К проверке всяких ВДшек никакого результата не дали. И хочу попробовать провести эксперимент, может, кому пригодится тоже. По-честному, никогда такой эксперимент не проводил. Ну, собственно, что, попробуем. Есть вот такая вот шаровая. Надеюсь, видно будет все. Вот. И мы сейчас попробуем сделать ей вот таким инструментом укол. Ну для начала, наверное, покажу, как она скрипит, чтобы все послушали. Вот камеру поставим таким образом. Вот так. Ну а я сейчас пойду на фоне положу вот так вот инструмент и пойду покачаю. Было слышно, как она, сука, скрипит. Так, что, производим укольчик, небольшой укольчик. Прокалываем. Надеюсь, игла пройдет. Пойду попробую покачаю. Шприц пока оставим. Ну что хочу сказать, тише становится, наверное, заметили. Сейчас мы еще туда нальем побольше смазывающий. Вот, надо вот сюда вверх, наоборот. Так, для чистоты эксперимента сейчас попробуем проехаться. Поменялось что-то или нет. Вот, пока получается. Результат. Скрип пропал. Только единственное, конечно, надо оказалось проехаться немножечко. Но даже не проехаться, а вращать рулем. Потому что шаровая, там этот шарнир, он стоит мертвый. Соответственно, я прокатился, потом встал. Здесь у нас лёдик. Вот так. Они нас ловят. Короче, там у нас лужицы такие небольшие. На беленьком. Вот. И, соответственно, повращал рулем. И в какой-то момент, во-первых, руль стал легче вращаться. И скрип пропал. Соответственно, сейчас покажу. Ставлю под машину камеру. Качаем. Три с половиной часа прошло. Сейчас попробуем покачать автомобиль опять. Что у нас тут скрипит или нет. Ну-ка. Уже это безобразие нет. Так что рекомендую, если что, в качестве проверки, конечно, хватит на этого момента на некоторое время. Ну, первое,
что можно временно скрип предотвратить. Второе, можно доехать до сервиса. Поэтому шаровые они не такие дорогие, поменять можно. Шар отходил 47 тысяч преодолевать. С чем связано, не знаю, но факт остается фактом. Так что удачи, не ломайтесь, всем пока.